Хай, всем привет! Вы на канале Чиви. Что? Правильно, тиктокер. Конечно, ребят, вы знаете, что я реально поклонница. Что правильно, Дэдди. Ну, я вам не говорила, может, не говорила, но реально я поклонница. Я люблю Тедди, все Тедди, все Тедди, все Тедди. Я обожаю Мишку Тедди, блин. Так, короче, брат, я уже в прошлом видео снимала. Ну, извиняюсь за эти звуки, я просто немножко... Слышите? Может, и не слышите? Да, лучше вы бы не слышали этого. Ладно, ребят, у кого уже наряжена елочка? Просто ставьте комментарии, плюсики, минусики. Если есть, то, конечно же, ставь плюс, лайк и подписывайся. Если нет, просто ставь лайк и подписывайся. Конечно же, все вы знаете, причем тут мое видео. Просто я хочу вам рассказать, что я люблю, какая я веселая и что. Я люблю Тедди, игрушек, Тедди и Бэби Бон. Как вы видите, у меня две, как вы знаете, нет. Альбиночка. Там солнышко. Это аналоги. У меня скоро будет оригинал. И я, конечно же, обязательно с вами этой новостью поделюсь. Сниму видео, как я распаковываю эту Бэби Бон. Класс. Ребят, конечно же, я люблю цвет синий и темно-розовый. Синий, темно-розовый. Ну, голубой и темно-розовый. Вот реально, мне не нравится. И оранжевый. Извиняюсь! Максим, я зараз це відео в YouTube викладу. Видите, я не скрываю, это как у меня прямая трансляция. Я просто не стесняюсь, просто он дурачок у меня, вы знаете. Да, я в прошлом видео, которое я только уже монтировала, загрузилась, то, конечно же, вы знаете, что он... Ребят, что я хочу вам сказать сейчас. Так, ребята, конечно же, я хочу... Что это было? Это что? Ой. Это кто такой? Это же Мишка какой-то. Ой, да. Это... И как его зовут? Хугми. Да ладно, вот такой вот Мишка. Класс, ребят, мне очень понравился этот сюрприз, я не знаю. Ну, ребята, всем пока. Кстати, ребят, если вы знаете, кто это был, кто это оставил эту игрушку, эту Тедди, конечно же, вы кладите плюсики и пишите мне в комментарии, потому что я реально не знаю. Ну ладно, всем пока. И, кстати, я очень рада Мишке. Всем пока.